Дай мне билетик. Тебя вообще? 2? Да. Тут 1. Мы купили билетик на катер. Нас будут переправлять с этого берега на тот. Вот, билетик стоит 22 рубля. Всего лишь. Цены, конечно, на проезд мне здесь очень нравятся. Вот на... Какие корабли? Я хочу корабли показать. Вот, явно в ту сторону. Сейчас, наверное, нас вот пропустят. Надеюсь, нас пропустят. Как-то так. Нас не пускают пока. Ждем человека. Ждем катер. Не знаю. Кто-то сюда, кто-то туда. Вот на таком катере мы поплывем сейчас. Wi-Fi есть даже. Как электричка. Как электричка. Кошечка. Смотрите, как там красиво. Мне такой нравится. Как в электричке реально мы сидим. Такие катера. Буду снимать, как мы плывем. Кто-то вот на таком поплыл. Море такое красивое.
Вот мы потихонечку и переплываем берег на другой берег. Кораблики там. Море. Все, и мы почти приплыли. Плываем. Все, подплываем. Пошли, наверное, зайдем. Смотрите, что здесь продают. Много очень людей в этом году. Но приезжали тут. Шляпки, можно купить шляпку. Кстати, Сереж, тебе нужно купить шляпку. Шляпку купить надо. Смотрите, как все тут. Это какая-то сцена, наверное, да, снимают там. Вот куда нам теперь идти? Там море. Обзорная морская экскурсия. Морская экскурсия на катере. Памятники, заборы, корабли. Подводная Экскурсии тут вот рекламируют. Сегодня день военно-морского флота. Поэтому там были такие кораблики. Сегодня там стреляли из пушек. Был, в общем, парад, да? Нет, как это называется? Вот машины, парад из машин. Ты такой там недовольный в кадре. Очень-очень много людей хотят посмотреть на эти машины. Я думаю, нам не стоит, да? Да. Мы посмотрим как-нибудь потом. Там тоже очень много почему-то людей. В общем, людей безумное количество. Ну, в центре. Ага. Мы в центре. Если что. Центровые ребята. Экскурсии, экскурсии, экскурсии. Все на экскурсии, походу. Мы зашли в какой-то парк. Ой, смотри, прикольно. Что там прикольно? Живые статуи. Ага. Сейчас мы вам покажем. Такие смешнющие. Живые статуи. Здесь очень красиво, да? Сад вот этот цветочный. Но все равно клумба красивая. Праздничные маршруты по Севастополю. Я думаю, видосики будут атмосферные. Какие? Атмосферные. Почему? Люди тут просто отдыхают. Прям на земле. А так все нормально. Снова подошли к морю. Здесь памятник затонувшим кораблям.
Где? Вот. Можно вам туда спуститься. Вот. Так снимем. Типа набережная? Там вниз. Эй, Вася, Питер! Видите? Вася, Питер! Дерево такое, да? На дереве можно посидеть. Шляпка светит. Тут вечно сувенирчики продают. Была Сережа пузо. Прикольно. Смотрите, там какая-то башенка. Корабль.